Сейчас мы вышли, вечерняя прогулочка и кушать шашлык. Это у нас возле дома такая есть наша любимая забегаловка. А вот такой шашлык из печени. Это вот видите, печень, курдючный жир. Печень, курдючный жир. Печень не маринуют, а сыпят сверху вот такой красненький, и соль, и паприка. Больше ничего не надо. Не перебивайте вкус печенки. Бисмилля. Бисмилля. Печень должна быть нежная. Такая, не надо ее долго жарить. У нас шашлык с баранины. Видите, такие вот мелкие-мелкие, прям там такие косточки. Молодой ягненок, барашика. Вкусно.